С этой баночкой геля у трещин не останется никаких шансов, ведь в его составе содержится стекловолокно. При помощи него мы будем армировать нашу трещину для того, чтобы в дальнейшем она больше не разрасталась. После ремонта нашей трещины мы, конечно же, сделали классическое укрепление гелем и приступили к созданию невероятно нежного весеннего дизайна в виде бабочки. Я уверена, что это станет трендом этого сезона, поэтому обязательно сохраняйте эту идею и делитесь в комментариях, как вам наша бабочка и работаете ли вы такими гелями или впервые о них слышите.